Всем привет и хорошего настроения, дорогие единомышленники и зрители нашего канала. Сегодня мы вновь со старым добрым патефоном «Дружба» Ленинградского завода. И в рубрике «Листая старые пластинки» хочу вам представить вот такой диск, который приобретен мной, конечно же, на Удельной, в один из походов туда, ближайших. В конверте с изображением летнего сада и надписью «Аккорд» бумажным, правилами обращения с пластинками, находится вот такой диск. Грампластмасс. До 61 года выпуска, так как цена у него 5 рублей 70 копеек или 57 копеек на новые деньги. Третья группа, 119, ГОСТ 56 года. Почему-то не вижу здесь артикула. Вот, странно. Грампластмасс, Красное Село, завод. И песни там записаны. Меня он заинтересовал, потому что там записана песня «Мамбо Итальяно». То есть сейчас существует и современный вариант обработки этой песни. Поэтому я его купил. На второй стороне «Тихо, вода». Так и написано. «Тихо, вода». Музыка Розенера. Записи по радио. Поет П. Гофман. И вот меня еще заинтересовал вот этот вариант. Записано по радио. То есть как-то вот, видимо, приняли радиопередачу какую-то, записали и сделали с нее диск. Вот. Все вроде бы хорошо, но вот печальнейшая такая вещь, этот диск, после того, как я его извлек из конверта, прямо в руках у меня развалился. И отломилась вот такая вот его сегментина. А мне все равно хочется послушать, пусть хотя бы один раз эту песню. Я его подклеил, вот, как мог немножечко. И поэтому заранее приношу свои извинения за качество звука. Игла, конечно же, умрет на этом диске. Это будет ее последний, скажем так, забег по пластинке. Вот. Поэтому давайте послушаем так, как есть. Итак, «Мамбо Итальяно», поскольку артикулов нет. Третья группа 119. Третья группа 119. Это, наверное, есть артикул. А на другой стороне третья группа 121. По-любому «Мамбо Итальяно» у нас первая песня. Ну что ж, приятного, как говорится, прослушивания и извините за качество. Вводных дорожек здесь тоже нет, поэтому иглу приходится ставить вручную. Вот, стоп. Ну вот так вот, почему всегда самые, скажем так, интересные пластинки получаются самыми непрочными, заезженными и колотыми. Ну а на второй стороне «Тихо, вода» или «Тихо, вода», как правильно это произносится, то, что записано по радио. Давайте послушаем эту мелодию. Love and lust.
Вот как-то так, к сожалению, до конца даже не удалось заслушать. Увы, ах, очень жаль пластиночку. Даже вот наш аппарат не пожелал ее докрутить. Ну что ж, на этом буду откланиваться. Извините за такой несколько скомканный обзорчик. Ну, чем богатый, как говорится, тем и рады. Всем привет, хорошего настроения. Всегда с вами Сергей Кузьмин.